Поехали. Баллада о девушке, которая пошла с нами. Что расскажешь ты, подруга, о своих мне увлечениях? Серых череду по кругу будней ты влачишь в сомнениях. Дом, жратва, работа, сплетни, телеящик, куча жести. Дней ты скучных тратишь летних уйму вместо интересных. Слушать в офисе, как моют кости, всем уже устало. Сколько бургер с сыром стоит, много это или мало? Шмотки, туфли, украшения, все по факту бесполезно. Нету удовлетворения, часто мучают болезни. У подруги день рождения, пойло, сплетни, правду рубим. Парни, скучные олени, утро, голова как бубен. Выходной в деревню к тете, снова пьем, едим, болтаем. Следом свеклу в огороде с болью головной сажаем. Раз в неделю удается отоспаться и по кругу. Белке в колесе живется лучше, чем тебе, подруга. Расскажу другую сказку, ту, что одухотворяет. Тут сюжет иной окраски, зацени же, как бывает. Утро в легком нетерпении, согласилась, нет возврата. Тут с веселым настроением в дом врываются ребята. Сумки хватит, во двор все вышли, суета, веселый гомон. Там авто стоит по крышу, рюкзаками натрамбован. Погрузились и помчали с музыкой под небом чистым. Ждут неведомые дали радостных авантюристов. За окном полей бескрайних пролетают километры. Пустоту просторов дальних обдувает теплым ветром. Изменился постепенно антураж природы кругом. Пихты, сосны, в гору мерно экипаж пополз с натугой. Едем час по глуши знатной, уже свадьбе где неизвестно. Выезжаем тут внезапно в живописнейшее место. Здесь-то якорь мы и бросим, идеально, без изъяна. Приютила среди сосен нас цветочная поляна. Тут хозяйство закрутилось, котелки, костер, палатки. Кушать подано, сварилось, запивать все чаем сладким. Пробил час, пора за делом, надеваем без сомнений рюкзаки на плечи смело, в предвкушении приключений. План таков, идем в пещеры, в царство холода и мрака, среди каменных барьеров будем лазить мы без страха. Час ходьбы по перевалам в дебрях криолесий горных, и стоим перед провалом в недра подземелий черных. Фонари, веревка, каски, карабины и страховка, мы надели все обвязки и в дыру скользнули ловко. Поразительное место нам открылось перед взором, всей стране теней чудесном скалы заплелись узором. Колоннады сталагмитов с восхитительным декором, драпировки, королиты и кристальные озера. Гуров каменных каскадом можно вечно восхищаться, сводов темная прохлада начинает нас касаться. Фонарей свет погасили, наполняясь тишиною, хладным мраком насладились. Поползли мы к солнцу зною. Лагерь дал нам ужин вкусный и 100 грамм, но это тайна. Много радостных и грустных баек у костра сакральных. Треск углей, шепот сладкий, ветры и сосны иглистые. Говорит, пора в палатку, в спальник теплый и пушистый. Сладко на природе спится, все вокруг позатихало, воздух горный лишь струится. Выспались, как солнце встало. День второй, мы на маршруте, к живописным водопадам. Кофе выпив, съевший бутер, нам бежать скорее надо. Через скальные каньоны, среди лиан и между ручьями выдвинулись компаньоны в путь звериными тропами. 10 километров спором мы махнули несомненно, и предстал над перед взором вал воды кипящей пеной. Тут каскад потоков талых, с высоты меж пик гигантов россыпью летит на скалы, брызги точно бриллианты. Час бурлили эндорфины в наших головах в итоге. Многие лишь на картинках вот такое видеть могут. В речке нужно искупаться, обязательно в холодной. Тут не должен нарушаться сей наш принцип благородный. Наплескавшись в водах чистых, час мы нежились на солнце. Перекус устроил быстрых, нехотя назад плетемся. Лагерь, вещи собираем. Напоследок оглядимся. Мы красоты обнимаем всей душой, ведь возвратимся. Наш мотор взревел, и скоро ты вернулась к будням пресным. Но теперь горит средь ссора, в сердце огонек чудесный.
Он горит о том, что в баре сигаретами дымящим, в сером офисе, в угаре, жизнь не будет настоящей. Настоящая жизнь будет среди лесов, полян просторных, за комфортом, не в уюте, в облаках на пиках горных, в испытаниях тяжелых, в ветрах, пахнущих свободой, в приключениях веселых, в единении с природой. Клево.